이렇게 일단. 안 그래도 길다 트랜스젠더 이브라스. 아, это у меня есть запись. I have recording. He said, I have record. Record. And when you singing, your whole body prem manifest and your whole body. Когда ты поешь, према проявляется всем всем телом. And everybody also prem coming. Everybody. हरि बोल हरे कृष्ण हरे कृष्ण हरि बोल हरि बोल हरि बोल हरे कृष्ण जय राधा माधव जय कुंज बिहारी जय राधा माधव लेकिन मृदा मृदंग मृदंग वाला कहा जय राधा माधव जय कुंज बिहारी जय राधा माधव जय कुंज बिहारी जय गोपी जना बल्लभ जय गिरिवर धारी जय गोपी जना बल्लभ जय गिरिवर धारी जय राधा माधव जय कुंज बिहारी जय राधा माधव जय कुंज बिहारी जय जशोदा नंदन जय ब्रज जनारंजन जय ब्रज जनारंजन जय जशोदा जय ब्रज जनारंजन जय जामुन तिरवन चारी जय कुंज बिहारी जय चारी जय कुंज बिहारी जय राधा माधव जय कुंज बिहारी जय जय गोपी जना बल्लभ जय गिरिवर धारी जय गोपी जना बल्लभ जय गिरिवर धारी राधा माधव जय कुंज बिहारी जय राधा माधव जय हरे कृष्ण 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 हरे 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 कृष्ण हरे हरे राम हरे राम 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 हरे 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 बोलो हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे हरे
Nitai Gauranga Jaya Nitai Gauranga Nitai Gauranga Jaya Nitai Gauranga Jai Sachinandana Jai Gaurahari Jai Sachinandana Hai Jai Sachinandana Jai Gaurahari Jai Sachinandana Jai Sachinandana Nitai Gauranga Jaya Nitai Gauranga Nitai Gauranga Jaya Nitai Gauranga Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare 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 Ram Hare Ram Ram Hare Hare Hari Bol Hari Bol Hari Bol Hari Bol Hari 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 Bol Hari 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 Bol Hari Bol Hari Bol Hari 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 bol, Hari bol, Hari bol, Hari bol, Jai bol, Hari bol, Hari bol, Hari bol, Jai bol, Hari bol, Hari bol, Hari bol, Hari bol, Jai bol, Hari bol, Hari bol. Gaur Brahman De Hari Hari Bol Hari Bol More sound please Hare Krishna Hari Bol Hare Krishna Hari Bol Hari Bol Hari Bol Hare Krishna Hari Bol Hari Bol Hare Krishna theek hai Harsho Hare Krishna Hari Bol Hari Bol Арибо, арибо, арибо. Are you remembering money time class? Hare Krishna. Hare. Помните утреннюю лекцию? Сегодняшнюю? Бача бегам, манаса крот бегам, джиха бегам. Сможете вспомнить основные моменты? What? Not remembering? Не помните? We remember, but we could not repeat. When you repeat, then you have make some what practice, you know. Когда вы повторите, тогда у вас начнет проявляться в практике вашей. Yeah, then to practice, then you know you are liar. Вы же адвокат, юрист. Юрист. Юристы разные бывают. У меня нету, я документами работаю, но не говорю. She is telling, I am working with documents, but I am not speaking. Not speaking. So, slowly, slowly speaking, then, you know, you also doing very nice harikatha, you know? Not English? Нужно учиться говорить, чтобы постепенно проявилась очень прекрасная харикатха. Yeah. Hare Krishna. Mani Manjari? I am same. Huh? She's telling, I am same. Not same. Yeah. Он говорит, не такая. Джихва ведам. Джихва. Жива ведам. Удара. Удар у вас. Ой, я все забыла. Падишамрита – это нектар, это амрита. Но она имеет вначале горький вкус, а потом в конце –
дается уже сладость. И Гурудев рассказывал о 6 побуждениях, которые... Шесть побуждений, которые мы должны обуздать. Это желание говорить, побуждение гениталий, язык, то есть это желудок, да, отдельно. Ум наш непокорный. Кротха. Гнев. О, вчера Гурудев очень интересно рассказывал про гнев. То есть о том, что ум, он у нас может как отворить дверь поворотом ключа влево, так же он может и закрыть дверь поворотом ключа вправо. Ум у нас очень такой сильный из всех чувств. Он то, что если он будет силен, он способен как бы повелевать вот этими эмоциями, как я поняла. И если у нас есть такое, к примеру, побуждение, как привязанность к объекту наших чувств, эта привязанность, она у нас, из-за нее у нас возникает вожделение. Вожделение способствует тому, что у нас порождается неудовлетворенность. Это способствует тому, что проявляется гнев. Гнев разрушает память. А память у нас... Память разрушает человека вообще и приводит нас на самое дно. С вожделением очень сложно. Это очень сильная привязанность. Побуждение. И сегодня Гуруджи рассказывал о том, что если такие как Брама, который имел вожделение даже к собственной дочери, и масса была других причин, не причин, а примеров, если даже они не могут совладать с этим, то мы должны, быть очень аккуратными. Да, мы должны контролировать. Но вот вчера был приведен пример насчет того, что куда ум нужно задействовать, он постоянно бегает. Мы находимся в одном месте, но он уже у меня в Индии побывал, домой съездил, еще куда-то сбегал, пока я здесь. И поэтому, когда был приведен пример о том, что был один джин, который, я не помню, откуда он проявился, но он... Его повелитель духов вызвал с помощью мантры, подчинил себе. И он постоянно просил работу. То он океан, то я хочу, чтобы ты проявил озеро, джин быстро исполнил, я хочу, чтобы ты сделал. И он исполнял, и у него уже нет желаний, а джин все хочет и хочет работать, хочет. И только когда он смог обратился к саду, он ему дал совет, ты поставь стол, намажь его маслом, для того, и дай ему задание, чтобы он спускался вниз, ну, чтобы он был занят. Так и мы должны свой ум обуздать. И чем-то занимать. Мы можно занять его слушанием. Слушанием Харихатхи. Можно воспеванием. Я когда повторяю Хари Кришна мантру, он тоже у меня успокаивается. Круглосуточно хотелось бы повторять. И. Окей, хорошо. Спасибо. Садхана Шакти, Риновринг. Ну, сегодня было очень важно сказано, да, продолжение было сегодня Катхи из Упадишамрита, о том, что в первую очередь, мне так показалось, что в первую очередь это обуздание языка, да,
во всяком случае, наших чувств через язык, потому что через язык очень сильно, да, возбуждаются все наши чувства через язык. Когда мы болтаем, значит, наш ум возбуждается, когда мы много едим и едим все, что хотим, и мы удовлетворяем свой язык, потому что он хочет, мы начинаем кушать, его удовлетворять, да, язык, но на самом деле удовлетворение не приходит, и мы не получаем это удовлетворение, да, мы хотим вроде бы удовлетвориться, мы поглощаем, ну, да, кушаем, едим или что, да, чрезмерно, и все равно мы не получаем того удовлетворения, которое мы хотим получить. И очень хороший пример был у одного, я забыла у кого, Дамьян Даров, мне поможете, козел был у кого? У царя был козел, и он этот козел постоянно кушал, он все время кушал, он все время жевал. И он всю траву жевал, и царь говорит, объявил на все свое царство, да, что объявляю, что кто удовлетворит моего козла, я полцарства тут же вам отдаю. И здесь все умные, все захотели полцарства, прибегают к нему, и не могут, никто не смог. Сначала думали, что сейчас мы его сильно много накормим, этого козла, да, и он успокоится. Они говорят, все, царь, мы его накормили. Царь приходит, только ему эту травку, а козел опять кругу жует. Ну все, он всех уже посадил, он сказал, что кто меня обманет, кто этого не сделает, значит, будет в тюрьме сидеть. И царь уже вообще всех пересажал, и никто не может. И здесь один сатву приходит и говорит, я знаю, как удовлетворить твоего козла. И он забирает козла, и как только он ему дает травку, козел только съесть ее, он его по губам бил палкой. И как только козел только к травке, и вот этот инстинкт, и он его бил палкой, да, и все время бил палкой. И у козла уже вот такие губы, он не мог ничего, да, дотронуться, потому что когда только тронули, все там просто, ну, воспаление, да, это тут же, значит, больно было. И Саху говорит, вот царь, я все сделал, я выполнил твое наставление, я твоего козла удовлетворил, он больше не хочет есть. И царь протягивает травку ему, а сзади Саху стоит с палкой и ждет. Козел увидел это. И ушел, да, и он не стал. Царь говорит, о, вообще, прекрасно, да, моего козла удовлетворили. Но это пример того, что мы должны вот так обуздывать свой язык, побуждение, да, своего языка. Мы усилием, да, своим, он сам не, само собой ничего не произойдет. Только нашими, да, стараниями мы можем обуздать свой язык. И вкушать только просад, конечно же, да, но и контролировать, именно контролировать вот эти побуждения. Спасибо. Монорама. Да. Окей. Кришнакамини, напомни. Кришнакамини. What they did not tell, you can tell this thing. What they did not told, you can told this. Today. Эта шлока начинается со слова Джива Мигалу. Почему именно язык? Потому что язык — это самое главное чувство. Если мы хотим научиться контролировать свои чувства, а не быть их рабочим, первое, что мы должны подчинить себе, это язык. Если мы не подчиним себе свой язык, все, дальше мы не сможем никак продвинуться. Это самое главное, с чего мы должны начать. Почему так важно есть просад? Когда просад поступает к нам в организм, вещества, которые там есть, его трансцендентная энергия смешивается с нашей кровью и разносится по всему нашему телу, в том числе поступает в клетки головного мозга. И наш мозг одухотворяется. Поэтому, я думаю, вы сами на себе заметили разницу, когда вы, допустим, кушали мясо, когда вы перестали есть мясо и начали есть просад. Совсем разные вещи. Когда мы кушаем просад, наше сознание постепенно одухотворяется и возвышается, благодаря этому мы можем постигать духовное. Поэтому так важно кушать именно просад. Наш ум и язык никогда не бывают удовлетворены. Если мы стараемся исполнить все прихоти нашего тела, с
все страсти только усиливаются. Есть такой пример. Это не сегодняшняя картина, но очень хорошая. Пытаться удовлетворить свои чувства – это все равно, что поливать огромный костер ги растопленным маслом в надежде погасить этот костер. Невозможно. Если вы ели ги, как вчера было на яке, да, костер что делает? Еще больше разгорается. То же самое наши чувства. Когда мы пытаемся их удовлетворить, хочу шоколадку, давай шоколадку, хочу пироженку, давай пироженку. Наши чувства еще сильнее обостряются. Мы никогда не сможем так стать счастливыми. Мы будем просто безумными в погоне за чувственными наслаждениями. Поэтому нужно обязательно научиться контролировать себя. Но нужно внимательно каждому из нас заглянуть к себе в сердце и посмотреть, а нет ли у нас ложного отречения. Гурудев сегодня объяснял, что есть 5 видов отречения. 4 из них ложные. Первое отречение – это палгавари в Вайраге. И Дарвиндар бы сказал, что есть такая река в Индии, которая так и называется палга. Ее особенность в том, что там с виду сухой бережок. Но как только человек... Русло. Спасибо. Но как только человек наступает туда, он проваливается в воду. То есть песочек там только сверху, а на самом деле внизу там течет русло реки. Также и человек, он может внешне казаться очень отреченным. Я не принимаю просад, я сегодня кушаю на сухую или еще что-нибудь. Но внутри у него на самом деле очень много материальных желаний. Вот это ложное отречение. Когда с него человек отреченный, а на самом деле внутри очень много желаний. Это ложное отречение. Второй вид ложного отречения – маркета вайраги. Подобно обезьяне. Обезьяны – они идеальные садху. У них нет дома, у них нет одежды, у них нет ничего. Они могут сидеть и медитировать якобы в какой-нибудь позе. Но как только, я думаю, что вы не знаете, как только они видят у вас что-нибудь хорошее, банан, или очки, или сумку, или что-то блестящее, все, их жизнь садку заканчивают. Они что делают? Подходят к вам, берут и хватают ваши вещи. Вот это якобы отречение тоже, марка этого вайраги, отречение, подобное обезьяне. Далее. Шмашина вайраги. Когда люди теряют своих близких, видят, как хоронят близкого человека, и понимают, что все, чем все заканчивается в материальном мире. Что бы мы ни делали, как бы мы богатство ни накапливали, как бы мы ни старались наладить свою семейную жизнь, преуспеть в карьере, у всех у нас один конец. И тогда человек начинает задумываться, зачем я прикладываю столько усилий, зачем я все это делаю, может быть, есть какой-то смысл, может быть, нужно обратиться к духовному. И человек на какое-то время может даже обратиться к духовной жизни, но потом он опять сталкивается с объектом чувственного восприятия. Он опять видит красивые картины, особенно в западных странах это часто встречается. Он видит красивые картинки, куча рекламы, куча красивой музыки. И его чувство возбуждается. И потихоньку он забывает о смерти. Он опять погружается в мир чувственного наслаждения. Это шмашина вайраги. Прасава вайраги. Когда женщина рожает, ей очень больно. И через какое-то время она решает, все, я больше не буду рожать, с меня довольно болит. Но потом она смотрит на своего малыша. Он очень сладко улыбается, очень сладко лепечет. Мама, мама, папа, папа. Ее сердце тает. Вот еще одного ребеночка завести, еще одного пупсика себе. Это тоже временное отвлечение. Все эти 4 вида отвлечения, халга, маркета, шмашина и простава, они временные. И они не абсолютны, они не полны. Шиларупа Госвамипада объясняет, что настоящее отречение – юкта вайраги. В чем оно заключается? Не быть монахиком, просто говоря. Принимать столько, сколько вам необходимо для поддержания жизни. И то, что вы видите, использовать для служения. Дарвиндар Прабху очень хорошо объяснил, что юкта вайраги рождается из правильной привязанности. Если у вас есть привязанность к своему духовному учителю, вы посмотрите на цветочек, какой красивый цветочек, надо предложить Гурудеву. Увидите какое-нибудь блюдо или фрукт, о, мой Гурудев любит этот фрукт, надо ему это предложить. Или нужно такую роду предложить, что это сезон. Поэтому если будет правильная привязанность, появится и правильное отвлечение. Удара пасты ведам. Вожделение очень опасно. Вожделению даже поддались такие возвышенные личности, как Брама, который привлекся своей дочерью, как Нарада, который привлекся Лакшми, как Индра, который привлекся Ахалией, и Шамитра, который привлекся Менакой, и Господь Шанкара, который привлекся Махине, формой Господа, которую он создал для того, чтобы забрать нектар бессмертия у полубогов.
Причем Господь предупреждал Шанкару: «О, Шанкара, ты не устоишь перед моей формой». Шанкара что сказал? «Я великий йог, я устаю, Господь, пожалуйста, покажи мне свою форму». И мы знаем, чем это закончилось. Поэтому это нам урок. Не нужно очень много мнить о себе и думать, что мы с вами очень возвышенные, возвышенные, чем Шанкар, и можем контролировать себя. Даже Господь Шанкара не устоял, лучше из вайшнавов. Поэтому нужно быть очень осмотрительными. В Шримад Бхагаватам есть шлока, где говорится, что мужчине неблагоприятно сидеть на одном сиденье, на одной асане, даже со своей матерью, со своей сестрой или со своей дочерью. И что даже мудрые мудрецы могут поддаться влиянию возбуждения, подрыва гениталий. И когда один из учеников Ясадева, у него было 4 ученика, прочитал эту шлоку, он подумал, что-то здесь не так. Ведь мудрец это кто? Кто-то контролирует свои чувства. Как же он может поддаться влиянию вожделения? Что-то здесь не так. И он сказал Гурудеву: «Гурудев, Ясадев, что-то здесь не так. Это неправильно. Здесь есть какая-то ошибка». Ясадев сказал: «Хорошо, я докажу тебе, что это правильно». Поскольку Ясадев очень возвышенный святой, он смог принять форму очень красивой девушки. И когда этот ученик, сомневающийся, скептик такой, сидел, медитировал в горах, Ясадев принял форму девушки красивой. На ней была очень тонкая одежда, через нее просвечивало тело этой девушки. И девушка кричала: «Спасите меня, помогите!» Ну, как обычно во всех фильмах, да, девушка в беде, надо спасать, и сразу романтика завязывается. И ученик сначала сдерживался, он медитировал. Потом она все кричала, звала на помощь. И ученик не выдержал, пошел к ней. Увидел, в каком она состоянии. Что это прекрасная, хрупкая, нежная девушка, которая нуждается в помощи. Его сердце дрогнуло. И он принес ее домой. Он развел огонь из коровьего навоза, обогрел ее, выделил для нее комнату, посадил ее там, закрыл дверку, сказал: «Никого не впускай». И пошел дальше пытаться медитировать. Но когда он медитировал, он уже не думал о Господе. Он думал о другом Господе, интересно. Он думал о формах этой девушки. Он никак не мог выкинуть из головы ее прекрасную фигуру. И вожделение настолько одолело его, что он стал стучаться в дверь к этой девушке. Но раньше ведь он сказал ей никому не открывать дверь. Она, естественно, никому не открывала. Он стучался, но она не открывала. И тогда он стал безумным из-за своего вожделения, что он даже забрался на крышу, сделал там проход и через крышу спустился к этой девушке. И только он хотел как-то подойти к ней поближе, как он видел, что девушки нет, и есть его учитель, Ясадева. И Ясадева ему сказал: «Вот я же тебе говорил, посмотри, до какого состояния ты докатился». Поэтому нам также нужно быть очень осмотрительными. Кришну называют Хришикеша. Гурудев объяснил, что Хришикеша означает повелитель чувств, поскольку на санскрите чувство называется Хришик. То есть Хришикеша. Поэтому как мы можем справиться со своими чувствами? Гурудев сказал, что только по милости Кришны, по милости Нитинанды и Гурудева. Самостоятельно это сделать невозможно. Поэтому если мы слушаем святым личностям, если мы молимся их о помощи, если мы молимся им, они могут помочь нам справиться со своими чувствами. Мы сами это сделать не в состоянии. Окей. Хула Хари Кришна, Хари Кришна, Кришна Кришна, Хари Хари, Хари Рама, Хари Рама, Рама Рама, Хари Хари, Хари Кришна, Хари Кришна, Кришна Кришна, Хари Хари, Хари Рама, Хари Рама, Рама Рама, Хари Хари, Хари Кришна, Хари Кришна, Кришна Кришна, Хари Хари, Хари Рама, Хари Рама, Рама Рама, Хари Хари, Хари Кришна, Хари Кришна, Кришна Кришна, Хари Хари, Хари Рама, Хари Рама, Рама Рама, Хари Хари, Хари Кришна, Хари Кришна, Кришна Кришна, Хари Хари, Хари Рама, Хари Рама,
Рама, Рама, Хари, Хари, Хари Кришна, Хари Кришна, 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 Хари, Хари, Хари Рама, Хари Рама, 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 Хари, Бала, Хари Кришна, Хари Кришна, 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 Хари, Хари, Хари Рама, Хари Рама, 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 Хари, Хари, Хари Кришна, Хари Кришна, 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 Хари, Хари, Хари Рама, Рама, Хари, Хари Кришна, Хари Кришна, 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 Хари, Хари, Хари Рама, Хари Рама, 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 Хари, Хари, Хари Кришна, Хари Кришна, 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 Хари, Хари, Хари Рама, Хари Рама, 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 Хари, Хари, Хари Бол, Хари Бол, Хари Бол, Хари Бол, Хари, Хари, Хари Hari bol, Hari bol, Hari bol, Hari bol, Hari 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 bol, Hari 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 bol, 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 Nitai Gaur Hari bol, Hari bol. Hari bol, Hari bol, Nitai Gaur Hari bol, Hari bol, Hari bol, Hari bol, Gaur Brahmanande, Hari Hari bol. Om Agyanitim Ramdhasya Jnananjana Shalakaya Chakshur Unmilitam Jena Tasmai Sri Gurave Namah Gurave Gaura Chandraya Radhikaya Istadalaye Krishnaya Krishna Bhaktaya Tad Bhaktaya Namo Namo Vanchakalpadurubhasya Kripa Sindhu Bhai Vacha Patitanang Pavanibho Vaishnavebho Namo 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 Mahavadannaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namne Gauratuse Namaha He Krishna Karuna Sindho Dinabandhu Jagatpate Gopesa Gopika Kanta Sri Radha Kanta Namastute Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneswari Vrishabhanusute Devi Pranamami Haripe Vrindaye Tulasudevai Priyaye Kesavasacha Krishna Bhakti Pradevi Sattavatai Namo Namo Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Srivasadi Gauru Bhakta Vrinda Bala Hari Krishna Hari Krishna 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 Hari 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 Rama Hari Rama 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 Hari Hari Bala Sri Upadesa Amritam Ki Oh, Hare Krishna. Jai! Jagat Guru Srila Bhaktivedanta Srila Narayana Goswami Maharaj ki Jai! Jai Bhakti Srila Siddhanti Goswami Maharaj ki Jai! Bhakti Pramod Puri Goswami Maharaj ki Jai! Jai! Bodhayana Maharaj ki Jai! Ajay Krishna Prabhu ki Jai! Hare Krishna Hari Val Gurudev ki Jai! Jai! Oh, you are hearing this Upadesamrita, first slog you are hearing. So before you hearing, this is the Upadesamrita. He is the nectar. Nectar meaning, if somebody following this own life, this instruction, one day he got this pure nectar, you can attain this pure nectar. Your whole life you searching nectar, nectar. You know, everybody want ananda. Everybody want ananda, ananda. Blissful. Why one? Want blissful. This region is the you are part and parcel of Lord Krishna. And he the rasa vaisa. He the full of ras. He the sachida ananda vigraha. You know, he the sat. He the ananda chid. And he the ananda. So you are also whole life searching, searching. This is the this ananda. So this name is the upadesamritam. Sri Rupa Goswami telling, if somebody follow this life, this instruction, one day you also attend this ananda. Вы уже услышали объяснение первой шлоки Упадешамриты. Эта книга Шрила Рупа Госвами называется Упадешамрита, то есть
нектар, нектар Амрита, наставлений Упадеш. Эта книга рассказ о том, как обрести нектар. Почему? Потому что все души этого мира стремятся к нектару. Все хотят блаженства, ананды. Вначале нектар наставлений покажется горьким. Нужно будет следовать, отказываться, строго следовать и отказываться. И это горький вкус, но тот, кто последует ему, обретет нектар, тот самый, которого здесь все ищут. Ищут и не могут найти. Почему они его ищут? Потому что такова их природа. Так они являются маленькими частицами Верховного Господа. А Верховный Господь прославлен в Веданта-сутре как раса Вайсага, тот, кто исполнен расы блаженства. По этой причине все ищут также блаженство, ананду. И эта ананда достанется тем, кто последует Рупе Госвами, его Упадешамрите, его наставлением. So Rupa Goswami telling, you know, when you are wanting to attain this ananda, blissful, well, there are so many obstacles there, you know, so many obstacles. So if the obstacle you can cross, yeah, then you can attain this is the blissful, attain this ananda. So Rupa Goswami is telling, what is this obstacle? So you are 2 days listening, this is Bacha Begum, Manasa Krodha Begum, Juha Begum, you know. If sadhak he control the 6 vague, then he telling after also some kind of obstruction. Necessary you can cross this obstruction. What is this? Mala atyahara prayasascha prajalpo niyamagraha jana sangascha laulancha sadhavi bhakti vinasati. You know, this is 6 thing is the who is the destroyed this bhakti. If somebody want attend bhakti, this 6 siddhi is the destroyed this bhakti. So necessary you also cross to this thing. First thing is the atyahara. Atyahara meaning is the telling, you know, as much you need, you are maintaining your life, yeah. Necessary you can, that much you can accept this thing, yeah. And if want lot of things you are collected, you know, lot of things you are collected. Oh, nice house, nice car, nice cloth, this, that. Then what happened? Necessary, you are doing lot of work, necessary doing. You know, lot of work they are doing. And when lot of work doing, telling this human being, you know, this human being is the very, very rare, you know. After 84 lakhs birth and death, you know, then you can guard this human being. So Krishna, he tell Uddhav, oh Uddhav, this human is the being is the labdhva sudurlava midang bahu sambhavanti. Telling not any durlava, it's sudurlava, meaning very, very rare this human being. And this Ramayana, Ram also telling same thing, this Ajodhyavasi. He telling, you know, bade bhaga manusa tanapava sura durlava sadagrantha nagava. In the Ramchandra he telling, oh Ajodhyavasi, this human being is the bade bhag manasa tanapava, very lucky, bade bhag means very lucky, you are got this human being. Even sura means even devata, you know, demigod also, they are also what this human being, this earthy planet. For them also this human being is the very, very rare. And after Ram he telling, if somebody thinking, oh, I am dead, very good karma, so Lord he gave to this human being. Well, no, Ramchandra telling, well, deta ise bino he tusane. Here Bhagavan Ram telling, death is binu hetu sanai, is meaning this Lord, he gave this human being binu hetu sanai, meaning very, very kindly he gave this human being. You don't think your karma, you are doing very good karma, get the human being. Why? Like this water, you know, 1 glass water, there is such a insect, this inside hold wall, that much human being also not present. The inside, this is the, you know, this is the human. Then you can saw how many jiva he this whole world. So Chaitanya Mahaprabhu telling Rupa Goswami, how you cannot count it this dust, how you cannot count it this is the rain drop, this is the rain,
as like you cannot counting this jiva, how many jiva, you know. Very, very rare person they are come to this human being. So this human being, why this human being is the very, very rare reality? Only one purpose, only this human being you can do bhajan, doing bhakti. Another, you know, another in life you cannot do bhakti. So if this human being, you know, before this human being, dog, hog, so many things, again God. If again this human is God, and you try, collected this, that, lot of atyahar, then what happening? Your time is the complete best this way. Your corrupt time is the best, then you have no time to bhajan. So Rupa Goswami telling atyahara, as much necessary to maintain it to your life, that much you collected and more time, bala Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So you try to bhajan. На пути к нектару, к Ананде, есть препятствия. О них Шрила Рупа Госвами милостиво поведал во второй шлоке у Падишамрити. Что это за препятствия? Аттягара праясашча праджалпу ниямаграга джана сангашча лавлямча шадбир бхактир винашити. Первое из перечисленных препятствий, то есть действий, которые разрушают накапливающееся в сердце богатство бхакти, то есть бхакти. Что это за действие? Атягара. Атягара означает накаплю слишком много всего, разных вещей там. Почему это так разрушительно? Потому что, чтобы накопить много вещей, нужно много работать. Конечно же, мы нуждаемся в каких-то вещах, чтобы поддерживать свою жизнь. Одежда нужна, кастрюли какие-то нужны, чтобы готовить. Вот то равно нужно брать столько вещей, сколько необходимо для поддержания жизни. А остальное называется атяхара, чрезмерное накопление, которое приводит к ослиному труду и к потере ценного времени человеческой жизни. Ведь эта жизнь столь редка. Судурлаба означает, дурлаба означает, лаба означает обретать, дур – трудно. То, что человеческая форма жизни – это то, что трудно достигается. А су – это усиливающая частица, означает необычайно редкая форма жизни, очень трудно достигается. Об этом поется в Рамаяне. Там говорит, Господь Рамачандра обращается к жителям Айодхи, он говорит: «Люди, вы должны сознать ту великую удачу, бхагью, которую вы получили, родившись людьми». Почему? Потому что так трудно родиться человеком. Существует 8 миллионов форм жизни нечеловеческих. Даже вот в этом стакане воды, которым показывал Махарадж, разных живых существ больше, чем людей на этой планете. Представьте, сколько же всего здесь живых существ и сколько всего людей в сравнении с ними. Мизер. Нам может казаться, что 7 миллиардов – это много, но в сравнении с, я не знаю, там, в каких степенях, потому что если даже в стакане воды больше всяких микроорганизмов, чем людей на планете, то сколько их всего, это просто уму непостижимо. Вот. И все это нечеловеческие формы жизни, не предполагающие наличие такого разума, который поможет освободиться из рождения и смерти. Даже полубоги, великие существа, управляющие этим миром и также разумные, мечтают родиться людьми. Почему? Потому что человеческая форма жизни позволяет прервать непрерывный цикл рождения и смерти. Богам, как бы они хорошо ни жили, им тяжело заниматься духовной практикой, слишком много чувственных наслаждений. Слишком сильно все это отвлекает. А у людей золотая середина, не слишком много страданий, не слишком много наслаждений. По этой причине человек должен направить свои усилия так, чтобы исполнить свое предназначение человеческой формы жизни, то есть воспользоваться той удачей, которая ему дана, родившись человеком. So, you know, the Prahlad Maharaj, he teach this student, you know, Prahlad Maharaj. He telling, oh student, tat prayas nakartabya jatha ayu bayapara. Telling somebody thinking, how can maintaining life, what eating, what doing, not like this. Then he gave example,
Well, anybody invite to this, you know, sorrowness, sad, unhappy this life, anybody don't invite. But without invite, coming problem in your life. Without invite, no want this is the coming any problem in my life, but easily the coming. If this is problem coming your life, if your bhagya, you know, luck right here, your happiness coming your life, must come in your life. Don't going here and there. So you don't try to only collect money, and all, you know, all energy gave to their energy. Well, no, this is not intelligent person. Try to, how you can do bhajan, anyhow, this one life do bhajan, this cycle and birth and death complete cross, then you go to back to Godhead. Listen one story, nice story. You know? Прохлада Махарадж наставлял своих одноклассников о ценности человеческой жизни, о том, как важно использовать данное время самым лучшим образом. Если человек будет слишком много усердствовать в плане того, чтобы что-то приобрести в этом мире, то он будет вынужден работать, очень много работать. The person who is wants to enjoy, he needs to work so much hardly. And some people who are doing whole day working. How coming the happiness? Happiness, yes. Somebody. No happiness. No, not coming happiness. You know, like this. Anybody don't ask to the, you know, the problem, but easily problem. If you Brahma, you write everything. Yes, yeah. Easily coming. So no, so much time is spent okay. There. So much time to placement bhajan. Люди работают ради, тяжело работать ради того, чтобы стать счастливыми, чтобы иметь возможность получить то, что, по их мнению, сделает их счастливыми. Но в действительности, если им положено какое-то счастье в этом мире, оно написано у них на лбу. То есть им по карме положено, они это получат. Будут они тяжело работать или нет. Если им положено страдание, как бы они ни пытались оградить себя от страдания, тяжело работая, эти страдания войдут в их жизнь без спроса. По этой причине нет смысла так тяжело впахивать. Yeah. So, listen one story. Послушайте одну историю. Yeah. One of the time two person each had to fight. One is the so much believe to Lord and one is the very atheist, you know. There are two first big fight. Who is the believe to Lord? He telling, you know, if your luck right here something, he must come in your life. Must come in. Then he telling, I don't believe this thing. If I sleeping, not food come to my mouth, you know. If I sleep, not food come to my mouth. So I am doing work, then collected money, then food is the coming. Then he telling, no. If you are lucky right here, you stay anywhere, must is the coming there, you know. Must is coming there. Then this person tell, I don't believe this thing. Then he telling, I do test, you know. If I climb to one tree and sit down, easily food is come my mouth. Then who is the believe to love? Must, if you are lucky here, must coming you. You know, do fight, you know, he do it fight with him, doing fight with the Lord also. Then what happening? He go one forest, atheist. They are flowing in the river, he climb on tree and sit down on the tree. Well, I can look, how food is coming. What happening, their husband and wife, you know, this is the holy river, they are came to take shower this holy river, and they are bring very nice halwa, nice puri, very nice sabji, made by pure ghee, you know, pure ghee, everything made by sweet. They are bring their thing, you can take shower here, after shower, you can take prasad here. And bring this food and the hanging this same tree. But they don't know he sit down the roof. Uh-huh. You know, and food they are hanging and they are sour. Anyhow, suddenly comes some message, this house, you know, very quickly they are going. Uh-huh. What happening? They are forget to eat this fruit, you know. They keep there and suddenly they are return house. This forest say some dacoit. This forest, you know. Dacoit moving here and there. One dacoit telling, oh, too much I am feeling some hungry, so much hungry I am. And when they come there, this
puri and this sabji and this halwa made by pure ghee, kaju kishmish, they are, you know, very good fragrant kami. Then this dhaka is thinking, where come very good fragrant? Where come from there? Where come from this? Now he's looking, look, then he saw yagi, very nice prasad, you know, good thing. Then, oh, look how much very nice puri, sabji, halwa, sweet. Then he opening and he want to eat. When one dacoit tell him, be careful. Who told? Another dacoit, there's one group. Another dacoit tell him, be careful. You know, very big. Who is the bring for you and hanging? Why? Maybe they are not dacoit staying in this forest. Maybe somebody want to kill to us, you know. So here put the poison and keep here. Here some dacoit there stay. If you eat there, die. Yeah? You don't understand this thing. Yeah, this is the truth. The truth. But must somebody put here and sitting some hidden way, uh-huh. He want kill to us. He look search to him. Why are these? That person, they are looking. And looking there, so they are, this person, no, sitting under the tree, they are understand he want kill to us. Then he calling, come down. Oh, you want kill to us. Today you are killed, you come down, you know, by force, catch and bring down, but eat this thing, and you know, slap, you know, but eat, you are killed us, but they are the two person food, you know, they are two, but two person food, the one person by force, you know, beating and by force, like eat is by force, you know, well, you are killed us, you die, you go, when they go, then thinking, oh, this is the truth, you know. Now our India, they are some telling, kan kan me khane wane ka naam likha hua, meaning every fruit, which person eat this fruit, everybody name is there, you know. This food you can eat, Brahma write this thing. Oh, this is the truth, you know. Today I am quarrel with this devotee and saw two person food, you know, he beating and fed to me. Then he writing one kirtan, you know. This prayer telling, Ajagar na kare chakiri, Pankhi kare na kaam, Das Maluk kah gaye sabke dadaram. His name is the Maluk, that person, you know, who is the quarrel. This person name atheist. Yeah, he's the Maluk. Maluk, his name. He's the Maluk. Then he telling, he gave example, Ajagar na kare chakiri, meaning one snake, this name the Ajagar snake, big, you know, always sleep the one place. He did not doing any work. If something coming in front of this mouth, then he eating, without never going here and there. One place is the sleep, one place. Still, Ajagar na kare chakiri, meaning this is Ajagar snake, he never doing any chakiri, meaning he never doing any working. He never doing any work. And Pankhi Karana Kaam, Pankhi meaning this is the bird, you know, he did not working, bird, he did, you know, look so many bird, he going here and there, anyhow they are got food and they are eat. They are telling Ajagar did not do working, Pankhi also not doing any working, but easily they are come food to them. So they are telling, if your luck here, something coming, must you coming, something must coming you, so necessary you can do it. Bhajan, then he become big sadhu. Very big sadhu is the make. Now Vrindavan, they are big ashram in Vrindavan. You know, this name is the Maluk Pit, this name. Now he become big sadhu. История. Я показываю еще, что нет необходимости так сильно беспокоиться о том, будет ли нам что покушать в следующий наш день. Однажды, в общем, классическая ситуация, встретились верующий и атеист и поспорили о том, как устроен мир. Верующий сказал, что на все так устроено, что мы получаем нашу пищу в соответствии с нашей кармой предыдущих жизней, то есть действий прошлой жизни. Если нам написано по судьбе сегодня кушать, мы покушаем, а если не написано, даже если у нас есть деньги, богатство, мы не сможем кушать. Вот. Атеист сказал, ты хочешь сказать, я буду лежать, спать, ничего не делать, и пища сама ко мне придет, и я наемся? Я в это не верю. Такого не бывает. Я знаю, чтобы кушать, даже тяжело работать.
Они поспорили, и ты сказал, хорошо, я проверю правоту твоих слов. Я отправлюсь в лес, спрячусь там и посмотрим, накормит меня Господь или не накормит. И он ушел в лес, нашел реку, забрался на дерево повыше и стал сидеть и ждать, когда, так сказать, пища ему свалится сама. Вот. Так уж случилось, что под этим деревом одна семейная чета решила устроить пикничок. Но прежде чем покушать, а они принесли много вкусной пищи, приготовленной ги со специями, сабджи, дал, рис и чатни, там все, пури, халава, райт, и там все, все вкусности. Они серьезно собрались на пикник. Вот, праздник жизни устроить. Он-то, наверное, смотрел сверху и облизывался, но ради чистоты эксперимента терпел. Вот. А чита решил сначала искупаться, прежде чем покушать, так сказать, чтобы полноту счастья, надо аппетитно, чтобы разогрелся. Вот. Когда они вышли, после купания, новость, кто-то из их родственников прибежал и сообщил новость, из-за которой они должны были срочно все оставить и бежать домой. Это было настолько срочно, настолько важно, что они забыли о этой пище. А когда они купались, они эту пищу собрали в узелки и подвесили на дерево, чтобы муравьи там не покушали и так далее. И она так на дереве висела и приятно пахла, будоража ум этого атеиста, который решил проверить правоту слов верующего. А в этом лесу водились бандиты. Бандиты ходили там в поисках, не знаю чего. Но, в общем, они пришли на запах вкусного. Ну, запахи были очень приятные. И один из бандитов увидел эти узелки, вытащил, расстелил перед собой, облизнулся и подумал, какой пир, как здорово, сейчас буду наслаждаться. А другой бандит говорит, ты что, совсем глупый, ум разум растерял? Сам подумай, людям же известно, что здесь водятся бандиты. Они хотят нас с тобой вывести. Вот и кто-то подложил это специально, знаешь, что мы здесь голодные ходим, и ядом все это приправили, чтобы мы здесь подохли, как, знаете, крысу травятся. Вот. Так что ты же не дурак, ты же подумай, в прежде чем есть, вот, да, действительно, о, слушай, а если ты так устроен, а все, значит, кто-то здесь наблюдает и смотрит издалека, как мы потравимся этим всем, давай-ка найдем этого кто-то. А начали искать, нашли на дереве этого атеиста, они его силой спустили, сказали, ты что, думаешь, самый умный здесь, да? Думаешь, дураки мы, бандиты дураки, да, покушали, объелись с голодухи и померли? Нет, давай-ка мы сейчас тебя убивать будем. И один держал, а другой его кормил. Кушай, дорогой, вот тебе рассагула, вот тебе халава, вот тебе чатни, давай, кушай. В общем, они его силой накормили. То есть, каков вывод этой истории? What's the name of his... Малок. Малок. Он впоследствии написал по этому поводу... я сейчас уточню. Но вывод такой, что... Во Вселенной есть министерство или департамент, если хотите, обеспечения пищей каждого живого существа. Но знаете, когда фестиваль организуется, тут есть кухня, есть департамент, есть старший, есть там, вот есть список, кого, сколько там. И у них очень четкие списки, какому живому существу сегодня нужно обеспечить пищей. Кто в списке есть, тот будет накормлен, кто в список по карме не попал. Тот не будет накормлен ни при каких условиях. У него там случится, там, не знаю, там, расстройство желудка, там, или заболеет, или еще что-то там. Вот. По этой причине нет необходимости так тяжело трудиться. Если вы в списке, вас все равно накормят, как это атеисты. Как он не пытался избежать, его все равно силой накормили. А вот wrote this... Sangital, he gave example, two examples he gave. This Ajagar, one snake. Uh-huh. This is a big snake. And this is the... Ajagar, he did not, you know, nakare chakri. He did not doing go to arking somewhere, did not going, you know. And Pankhi karena kam. But also, he also not doing, you know, kam. He also did not arking. But he easily they are got fruit. You know, Pankhi, they are... You are hold Pankhi there in this bird, they are moving here and there, easily they are got fruit. And the snake is always sleeping one place. He never go here and there. If there some front came, any animal, something, then he eat. Without he never searching here and there, this food. Like this, Data Maluku kaha gaye, sabke Data Ram. Meaning, this is the telling, you know, Lord is the gave to everybody fruit, you know. You know, everybody gave the fruit, Matt, which is everybody. А этот атеист написал следующее, что в этом мире есть
змеи Джагар. Аджагар. Аджагар такая большая змеюга, и она настолько большая, что ей лень двигаться. И она лежит, удав, да? И она, этот удав лежит, и он только лишь ждет, когда пища появится перед ним. То есть он специально за пищей не ползает. Он ест только ту пищу, которая у него перед носом появляется. Вот. А второй пример, который привел атеист в своей песне или в стихе, он говорит о том, что есть в этом мире так много птиц. Эти птицы не трудятся, они не занимаются бизнесом. И тем не менее, они все обеспечены пищей, они все с легкостью находят необходимую им для жизни пищу. И он говорит о том, что Верховный Господь позаботился о всех живых существах, как говорится в пословице, будет день и будет пища. Да? Вот. По этой причине нет необходимости, это реализация этого атеиста, нет необходимости тяжело трудиться ради того, чтобы просто покушать. Yeah, certainly this is the atyahara, yeah. Atyahara meaning without regain your whole day collected. Like this Sribas Pandit, you know, they have four brother and there are four wife and children, big family, but whole day, you know, take mridang and kartal, whole day chanting Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Now they are four brother whole day, you know, they are doing kirtan, you know, whole day, they are not doing any work. One Mahaprabhu coming, what are you doing? Yeah? Whole day you are doing kirtan, you are big family, not working, how maintaining your life? Then he tells, you know, only three times he is clapping. Mahaprabhu know everything, well, why you are clapping? Well, Prabhu, himself, you Bhagavad Gita promise, you know, ananya chintayanta mam, जे जनाः परिजुपासते तेषां नित्याभिजुक्तानां योगाक्षयं वहामि अहम् यू आर हिमसेल्फ टेल अहम् मीनिंग आई एम इफ ऑलवेज somebody chanting my name and completely surrendered to me you know ananya na anya no any another demigod and demigods only me complete their belief you know ananya 24 hour always they are thinking about me for them I am doing two things. If this house nothing, I am carry my own head and gave to there. And if something he have, then I am become one a gatekeeper, you know. Prahar gatekeeper, I am looking this thing, you know. So I two things. If you promise this thing, that why you are doing working? I am believe your word, whole day of chanting your name, all you are doing bhajan. I know you do promise this thing, then, you know, they develop. Why three times you are clapping? Well, one day I am chanting your name, doing bhakti and looking, you know, some food coming, not coming. Well, two day also looking, well, three day also I wait.
if not coming anything, then I think Krishna is telling, you know, this Bhagavad Gita telling lie, you know, telling the lie, the Bhagavad Gita. Then I can go to Ganges and become suicide, you know. Then Mahaprabhu becomes so happy, you know, so happy, and clapping, you know, this back. Well, oh, I can give to benediction you. If Lakshmi, any time she can go to door and begging, you know, begging Lakshmi. Lakshmi that gave to everything, this wall, you know. So if she is the begging, go door, but your house never shortage any rice, any fruit, any cloth, never shortage. Lakshmi always take the pool. Arnapurna always take your house pool. Однажды Шри Чайтанья Махапрабху посетил дом Шриваса Тхакура. Семья Шриваса Тхакура очень большая. 4 брата, и у каждого по жене. То есть 4 семьи фактически вместе живут. И чем они занимаются с утра до вечера? Они весь день поют киртан. Играют на караталах, на мридангах и поют. И Махапрабху спросил Шриваса Тхакура: «О, Шриваса Тхакур, скажи, пожалуйста, у вас такая большая семья, и никто не работает. Как же ты собираешься поддерживать свою большую семью? Чем ты ее будешь кормить?» Шриваса Тхакур 3 раза хлопнул в ладони. Махапрабху спросил: «Что это значит?» Шриваса Тхакур говорит: «Ты все знаешь, но если ты спрашиваешь, хорошо, я отвечу». Это означает следующее, что если пройдет целый день, и я не смог накормить свою семью, я хлопну в ладоши, но продолжу повторять святое имя, петь святое имя. Если пройдет еще один день, и я не смог накормить свою семью, я хлопну второй раз в ладоши, но продолжу воспевание святого имени. Если же после третьего дня я так и не смог позаботиться о своей семье, накормить ее, я хлопну третий раз в ладоши, возьму тяжелый камень побольше, привяжу его к своей шее и утоплюсь в Ганге, но не прекращу повторять святое имя. И Махапрабху, когда это услышал, сказал: «О, Шривас, твоя привязанность, твоя жажда, нужда повторять святое имя полностью удовлетворила меня. Поэтому я даю тебе обещание, что даже если произойдет невозможное, и сама богиня удачи, процветания, Лакшми пойдет по миру с протянутой рукой, что в принципе невозможно, но если такое вдруг случится, в твоем доме всегда будет все необходимое. Ты не будешь нуждаться ни в еде, ни в пище». И это соответствует обещанию Шри Кришны в Бхагавад-гите, где он говорит: «Ананиш чинтаянтамам». И в конце он говорит: «Йога кшема вагами гам». Он говорит: «Ананиш чинтаянтамам» означает «Анани». Тот, кто непоколебимо, не отклоняясь в сторону, чинта означает «думает о мам», обо мне. Вот о таком человеке я позабочусь сам. Вагами агам. Агам означает «я сам». Вагами принесу на голове все, что ему нужно для его йоги. Йога кшема. Все, что ему необходимо для его духовной практики, я ему принесу. И сохраню то, что у него есть, то, что у него уже есть. Я стану привратником у его дома и буду охранять его дом, чтобы никто это не тронул. Хорошо. Now coming question: why Krishna himself telling I can carry, but he is the supreme personal Godhead, he can send through somebody, but why he carry, you know, why he promise this thing, why? So Vishwanatha Gurudev telling, you know, give example. If you have one child, if you are some children, your children, you know how much he eat, when he is sleeping, how maintaining. One mother, he doesn't know this thing, you know. One mother, he doesn't know this thing. If she, if some your house some servant, you tell, oh, can feed these children. But if mother, you know, if she, even this some servant feed to him. Well, unless until this mother, you know, see, unless until this mother, he cannot feed this on this child, then he become not satisfied. Why mother know how much my son eating, you know, what he eating? One mother he know this thing. Lord, he telling, I am the mother of this person. Why? He is the complete surrender to me, you know. He is complete surrender to me. Like this, if you are one children, without eat, if he sleep, then what happening? Mother, you know, beating him until he wake up, you know, wake up. Unless until he said cannot fail to, this mother did not became not any not mother became not any satisfied. Why? If he's sleeping, he beating and wake up this son. Like this, this children did not, you know, why the mother he don't know, he the complete surrender to me, this children, you know. The children also complete surrender to mother. So mother,
no, this is the complete surrender to me. Like this, devotee is the complete surrender to Lord. Lord himself, unless until he can himself pay, then Lord also cannot satisfy my, this is my devotee, he completely surrendered to me, he without me, he don't know anything, So Lord himself, himself carry my head and gave to there, like this Madhavendrapuri, Madhavendrapuri, when he did not eat anything, sit down chanting, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Krishna himself coming, bring milk, Himself bring Krishna milk. Well, Madhavendra can drink. Well, how you know I am hungry? Well, some girl coming here, take some water, they are told me, If somebody, my brush, anybody not any hungry, must they are eat. If somebody not, if hungry, I am himself, I am fed to him. Himself I gave to put there. So Lord himself, tell this. Возникает вопрос. В связи с обещанием Кришны из Бхагавадгиты, когда он говорит, что я сам на своей голове принесу все, что такому человеку, то есть преданному, необходимо для его йоги, сохрани то, что он имеет. Вишнуачакара Такура задается вопросом, зачем же необходимо стало Господу самому на своей голове приносить все, что необходимо? Неужели он не мог это просто как-то устроить, кого-то послать? Это объясняется психологией. Представьте, что как происходит в семье. Мать из любви к своему сыну будет беспокоиться о том, поел ли он сегодня или нет. Что он поел? Она всегда думает об этом. Даже если это богатая семья, и у нее есть слуги. Она пошлет не слугу, она сама пойдет на корм, то сама проверит, что мой сын кушал. Она хочет это знать. Такова психология. И поскольку такой преданный, который она не с чинтаянтумам, то есть полностью предался Верховному Господу и всецело посвящает себя мыслям о нем, о Верховном Господе, такого преданного Господь воспринимает как собственного сына, как мать. Он будет о нем заботиться. Он будет лично проверять, что он сегодня ел. А чтобы это точно знать, он сам принесет. Марадж, I'm not understood about beating. Она будет его, будет поить. Да, даже если он спит, она его разбудит. Это... Ты поел или нет? Да, надо убедиться, что она будет сидеть, смотреть, как он кушает, чтобы убедиться, что он покушал. Хорошо? Understand? Yes. Yeah. So, such a telling is the atyahara. Yeah? Atyahara. So, Rupa Goswami telling? Yeah. If you are so much collected something, so many things are collected, what happening? Necessary can look to also this thing, where keep by this thing, where stay this thing, that thing. Then what happening? As much you collected, that much you can give time to spend this thing, that much. So if how much you are need, how much you are need, if that much you collected, and then no need to so much time spend, you can time spend behind of this thing. If only, so you can say our India Samsadhu, only what, one Kamandalu, Sanatana Goswami, one Kamandalu, and only Kambal, One is the blanket, one is Kamandalu, nothing. And take this Kamandalu, and one hand Kamandalu, one hand is the, Kambal. Chadar, and whole brush, All was moving, no any tension. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. All time there, gave to bhajan. All time there gave to bhajan. Their Goswami, they are like this, they are doing bhajan. Итак, атьягара, чрезмерное усилие, точнее, накопление больше необходимого, которое приводит к чрезмерным усилиям, потому что чем больше хочет, ровно настолько, насколько он больше хочет, чем ему необходимо, настолько больше ему придется трудиться. Вот, это означает тратить время. Посмотрите, как живут саду во Вриндаване. Например, Шрила Санатана Госвами. Все, что у него есть, его камандалу, сосуд для воды и чадар, которым он укрывается ночью. Все, типа такого легкого одеяла, чадар. Вот. И поскольку у него нету таких потребностей завышенных, он живет очень просто, то ему нет необходимости тяжело трудиться, чтобы накопить все эти вещи. Yeah. So, one upon a time,
one sadhu, you know, one sadhu, you know, he have nothing and thinking, always, you know, very happiness life, always he chanting very happily, Hare Krishna, Hare Krishna. But one is a rich person, very rich person, he think, I am such a very rich person, but which kind of happiness I serve this person, sadhu, you know, he have nothing, you know, they have nothing they have. Always the happiness, chanting this holy name. But I am so many things. I am a very rich person, richer person. But I am not any happiness. Always thinking, what happened in this factory? How getting this money? I gave this money, now did not return to now. Maybe this business became fail. Big business I have. But always thinking, always. You know, very sadness, you know. The how is that kind of happiness? Very happiness. Then one day what happening? And he, you know, he want to test, bring such a very golden coin, you know, one cloth binding golden coin, and gave this sadhu. Well, you can keep this. And when keep this, now this sadhu can take this one house, whole night he cannot sleep, you know. Whole night, you know, I have lot of money, you know. Well, little bit this is door, little bit there's some sound, and wake up, maybe some thief came and stealing this, you know. Where I keep this, or, you know, whole day, you know, this happiness completely gone, you know. Always think this is money. Now, whole night, he cannot sleep, and in about thinking this money, did not sleep. Money time bring this money, well, you can take your money. I not need, you know. One day I cannot this heart, you know. What is the heart of this money? Whole night I cannot sleep, you know. And before I have so happiness chanting Hare Krishna name. You know, now until you are gave this money, until dinner I sleep, take your money. You know, that means then it became happy. So Rupa Goswami, you know, this story telling Atyaharam. If so much, a lot of things you are collected, you have a lot of tension also you have, then you cannot sleep, you can... This is Bill Gates is a very rich person. Somebody telling, how are you? Well, I am very unhappy. Night time I cannot sleep and take some goli, some tablet, then I can sleep at night time. I also know one story on how Sugar Dev stayed in Brazil, in the Bhakta's house, but Bhakta was so rich, his house was big palace. But his Bhakta told, I'm so afraid what somebody will stole me to take my money. By this reason, he never left his house. Еще одна поучительная история. По поводу атьяхары, то есть чрезмерного накопления вещей сверхнеобходимого, жил один очень богатый человек. У него было много денег, и он постоянно беспокоился о том, как их приумножить и как их сохранить. Если он давал в долг, он беспокоился, почему они еще не вернули. Может, бизнес прогорел, может, я не в того вложил. Как обезопасить свои уже имеющиеся накопления, чтобы их не ограбили? Например, при переводе денег из одной страны в другую страну деньги могут пропасть. Вот. И в этом же месте жил один саду. И этот саду был счастливым. У него ничего не было, но он был счастливым. И этот богатый человек это видел. И он думал, ну как же так, у меня все есть, и я несчастный. А у этого ничего нет, и он счастливый. Ну как так? И он однажды решил пойти к этому саду, эксперимент поставить, проверить свою догадку. И он ему сделал пожертвование в виде золота, куска золота, денег там, в золотых монетах. Саду принял с благодарностью эти деньги, но потом началось бедствие у саду. Он всю ночь не мог уснуть, потому что от каждого шороха он просыпался, может, вор зашел. И когда он утром встал, он подумал, нет, эти деньги, эти богатства слишком тяжелое бремя для меня. Они не дают мне спокойно жить. Я потерял аппетит, я потерял спокойствие. Я не могу счастливо петь Хари Кришна. И он пошел к этому богатому человеку и сказал, забери свои деньги. У меня нет силы удерживать их у себя. А еще один пример привел Махарадж. Это Билл Гейтс. Билл Гейтс очень богатый человек. У него все есть, но он, тем не менее, испытывает несчастье. И я привел тоже пример, который я слышал от старших учеников Шрилы Гурудева, я не помню, кто рассказал, может быть, Чудадвайти Махарадж, сейчас не помню. Но однажды Шрила Гурудев остановился в Бразилии в доме одного очень богатого преданного.
У него был не просто дом, у него был целый дворец. Такой дворец, что этот преданный, который рассказывал, он говорит, утром я встал, чтобы пойти в туалет, и заблудился. Я не мог найти комнату, обратно вернуться в комнату после туалета. И этот человек богатый сказал, он признался, я, говорит, настолько боюсь выходить из дома, потому что я боюсь, что меня украдут, чтобы потом требовать выкуп, и поэтому я никогда не покидаю дом. Хорошая жизнь. Yes, this is atyahara. That second is the prayasasya. Yeah, prayas meaning you are upper chest, you know, prayas. So necessary you are always this prayas. Our chest upper is the what? Only bhakti, not any, without bhakti nothing any else, you know. Not this prayas without bhakti, you know, did not want anything, I can get this else. So this is the prayasasya. Only you try to chest up, you upper. How can the Krishna prem? Only this. Второе действие, которое разрушает бхакти, винашити. Винашити означает очень сильное разрушение. Это праяса. Праяса означает чрезвычайное усилие, то есть чрезмерное усилие. Ради того, чтобы вот накопить побольше вещей и разного всего, и да побольше, человек вынужден тяжело трудиться. Вот это вот чрезвычайное усилие также разрушает бхакти. Но зачем нужно усилие? Усилие нужно для того, чтобы обрести бхакти, для того, чтобы достичь премы, а не богатства мира, потому что такие усилия, наоборот, все разрушают. Разрушают накопленное бхакти, если оно есть. Prayasasya. Then telling the prajalpa. Prajalpa meaning this mundane talking, you know. Without Krishna katha, this is the prajalpa. So this is so manasikya. Raghunath Das Goswami telling Mati sarvasva harini, you know, they are telling it of asad varta besya mati sarvasva harini. That asad varta, without Krishna gathani taking something, then what is this? This is the example given one prostitute. How one prostitute, you know, what is doing? This is stealing your all money, your mind, every energy, she is the stealing. Like this, Raghunath Das Goswami telling this prajalpa, you know, prajalpa without Krishna gatha. You know, it's very tasty, you know, very tasty. If here going Krishna Gatha and they are going Prajalpa, going some Krishna side, you are between stand up. Which side you can go? You are not coming Krishna Gatha. And Prajalpa, such a thing, mundane tucking, if somebody they are tucking, this, you know, like this, you can understand something going there. You know? Something going there. Not good. Yeah. Ice not good. Yeah. So you can easily understand. They are slowly going there. You know, slowly. And, I also know this thing. Oh, telling this thing. I also know. Then you can, you know, mix there, you know. So telling Sri Raghunath Das Goswami, this prajab is such a thing. Mati sarabhaswarini. And this is the complete, our mind completely dead, you know, stealing. And they are Bhaktivinoda Thakur telling Jati Pao Anya Katha Atiya Satya Kaho Krishna Katha Laitalis. That meaning if some mundane taking some criticism, then at there comes so much energy, you know? So much even some Krishna Katha telling I am not sleeping, where is the pillow, you know? Where is the pillow? But when taking some mundane taking, you know, your energy again coming energy. You know, then you can, I also know this thing. This thing happening, you know, so much energy coming. So telling no, prajal is a very bad thing. Третье, да? Праджалпа. То есть мирские разговоры. Праджалпа – это мирские разговоры. Мати сарваса харини. Рагунада с Госвами, комментируя Манашикши, то есть объясняя пагубность мирских разговоров, он говорит, мати сарвасва харини, мирские разговоры он сравнивает с проституткой. Проститутка очень привлекательна. Она привлекает всех клиентов, но что она делает? Она обирает клиента. То есть она заберет у него все до последней копейки. Мы знаем много историй ведических, когда браманы оставляли семьи, бросали свои обязанности, лишали всего богатства, потому что привязывались к проституткам и ходили, и в конце концов оставались без денег. История про Прохлада Махараджа и другие, Аджамила, все потерял.
преданный тяжело трудится, совершает садхану, и он накапливает в своем сердце богатство бхакти. Но стоит ему привлечься этой проституткой, она берет его сердце, берет все эти богатства. Она стоит, красуясь, и своими жестами, позами завлекает к себе. И Махарадж говорит, можно даже видеть, как вот если кто-то там, вот если есть харикатха, если есть харикатха в одном месте и в другом месте праджалпа, и вы посередине, как думаете, куда вы пойдете? Он говорит, однозначно большинство выберут праджалпу, потому что она такая привлекательная. Вот. И да, он говорит, даже видно, говорит, вот как если где-то люди, если где-то преданные идет праджалпа, то видно по ним, что там что-то не то. Там происходит что-то не то. И такой человек прислушивается, так, о чем он там говорит, о чем? О, да, я это тоже знал, я это подозревал, вот оно в чем дело-то. Сразу же, говорит, когда начинается харикатха, силы уходят, где моя подушка? Где моя подушка? Я сейчас только-только, как харикатха закончится, я сразу же пойду свалюсь, посплю. Вот. Но когда начинается праджапа, столько жизни в теле появляется, столько энергии, на месте все это невозможно. Вот, но праджапа, она обирает сердце от богатств бхакти. Yeah, sort of like this prajalpa, and in the prajalpa, this is criticized. Also, prajalpa also criticized also somebody, you know. And this criticized such a thing, prajalpa such a thing, scripture telling when you do criticize to somebody, then this all bad thing came to you, and your all good thing go to there, you know, arthin bharthin. So scripture is telling, here, listen one story. How if to criticize how this bad thing come and good thing coming one story. This is the Puran telling this story, telling one story. This is the. И самая большая опасность праджалпы в том, что когда люди собираются, начинают над кем-то подшучивать, подтрунивать и иронизировать, незаметно переходит все на критику вайшнавов. И это самое опасное, к чему может привести праджалпа. Когда начинается критика вайшнавов, то разрушается сукрити, разрушается бхакти как никогда больше, чем прежде. И Махарадж хочет рассказать одну подлинную историю, которая рассказывается в Пуранах, о том, что происходит с человеком, каков механизм, когда кого-то критикуют, ругают, как через это действие все плохие качества у человека, которого критикуют, переходят в того, кто критикует, а все хорошее от того, кто критикует, уходит к тому, кого критикуют. Yeah, so you know, once sadhu, he came to house of one king, telling, our India, they are begging some bhiksha, you know. And this bhiksha, the sadhu, when the sadhu came, this king became angry. Well, you did not feed your belly working, and why coming for begging, you know? Why not working? Why don't working, why come for begging? You can work, collect money, why coming this begging? Then he becomes so angry, this is sadhu. And the stool of this is the horse, you know, there are some horses there. Now take the stool of horses and put this bag, you know, put the udari. He put there, but this is the bhiksha, you know, bhiksha. Now he is real sadhu. Now he is return. One, this king surrounding, and where this sadhu's ashram, once he went there, unloading, then he saw. They are the stool of these horses, like this one become big mountain. Only one big mountain and horses stool. Then asked the sadhu, well, what is this? Well, king, when once I went to your house, you remember you gave this stool of horses. When some pure sadhu, what you gave some pure sadhu, he never decrease, always the increase. He always increase. Why you gave sadhu? You know, he's the rare, I am rare sadhu, you know, how to give, I offer to Lord, maintain my life. So you gave me, never he decrease, he increase. One day such an increase, hold your whole kingdom, without this stool, nothing stay anything. Only stool, the whole, your kingdom, one full of your stool. Now he becomes so afraid now. But I have did so much wrong, what can I do now? You know, she fell down this lotus feet. I am doing so much offense, you forgive me, so much forgive me. What can I do? Well, you are doing some offense, you know. If your kingdom people criticize to you, then this stool become decreased, you know, decreased.
Well, how they are in, how, what I can do, then they are criticized to me. Then see sadhu telling you, do one thing. This front of your king, front of the people, your kingdom, in a present tense, you know, you have the very good garden. You, he have very young daughter, very beautiful princess, king. Well, you with daughter, front of these people stay one, make one house, the this garden, and alone you can stay there. Then people thinking, who is your kind of, you know, this is a king with his own daughter, you know, young daughter. He is staying with you alone, this own daughter. Maybe their mind comes some nonsense thing. Then what happened? They are criticized you, you know, whole kingdom. Then criticize, then your all sinful activities go to their all people. Then this decrease. Now king, he do same thing, whole this kingdom, criticize, house. This king is the nonsense, idiot, stupid, take this own daughter, young daughter, staying in alone, their garden, whole kingdom, this criticize. Then king, when go to this, again this ashram, then he saw all stupid become decrease. But one, you know, one part like this much, still now they are, still they are, still something, something they are, dwelling, they all, everything the finishing, why stay there? Well, your kingdom, one very such a good devotee, one a old ladies, she never doing criticize to anybody, you know, no, always chanting Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Always he chanting Lord's name, never do criticize to anybody. Now, you know, this hissa, this part now he does remain here. Well, how can finishing? Well, if she anyhow doing your criticize, then he's the finishing. If she not doing criticize, then he must eat this stool. Then he finishing. Now king, what he do? You know, king, he changed this, change this decoration. He take the one ordinary person form, and this king go to this lady, old lady. Anyhow, he want lady come to criticize me, then he's the finishing, without I will eat me. Then when go to there, this old lady, he saw, he closed his eye, chanting his Lord's name, he chanting, you know, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, you know, he chanting this name. Then he king go to there, then he king telling, now he simply change this, you know, dress change, anybody cannot recognize the king. Now telling, oh mother, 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 you know this king what doing? What doing this king? Maybe when telling, maybe this old man, maybe do criticize. Oh, I heard he also take this own daughter, staying with the alone with the daughter. Maybe she telling, then this sinful act is finishing. But when try to anyhow she do criticize, then this old lady becomes so angry. Well, hey king, I know. When this sadhu came your house, you did not give any bhikkha, you gave a stool of hers. You know, there remain one part, you know, remain one part, their stool, hers's stool, you must eat this thing. You know, I know my bhajan, power of my bhajan. I am never doing criticize to anybody. I am chanting this holy name. This king became afraid, you know. Become this upright. So Chaitanya Charitamrita, they are telling Kahare na kare ninda Krishna Krishna bole. Krishna Das Kaviraj Goswami telling Ajaya Chaitanya Tare Helive Kahale. That meaning, who is a person never criticized to anybody, you know, never criticized to anybody. Kahare na kare ninda Krishna Krishna bole, always is chanting this Lord's name. Even Lord's one name is Ajaya. Ajaya meaning very difficult to victory to him, very difficulty, cannot control. Even he also controlled by that person. If somebody never doing criticize to anybody and always chanting this name. Ой, много было сказано. Так, сейчас вспомнить. История про царя. Однажды к царю пришел саду, настоящий саду, и попросил бикши, то есть пожертвование, он протянул фартук.
а царь был какой-то раздраженный, и он приказал дать ему навоза конского вместо пожертвования. Он был недоволен саду, он спросил этого саду. Саду, он спросил, почему ты не работаешь? Почему ты ходишь, попрошайничаешь, выклянчиваешь деньги? Не хочешь сам поработать, сам заработать своим трудом? Ходишь, ленишься, ничего не делаешь, только деньги просишь. Вот тебе навоз конский. Он бросил ему фартук конского навоза. По законам духовным, все, что даешь саду, приумножается в 10 раз. Во много раз. Однажды так уж получилось, что царь навестил ашрам этого саду и обнаружил, что рядом с ашрамом огромная конская, в общем, огромная куча навоза конского. И он спросил удивленный саду, это что такое у тебя здесь? Откуда здесь эта куча навоза? И саду ему напомнил, а помнишь, царь, я попросил у тебя бикшу, ты мне вместо бикши дал вот навоз. Но вот по законам, если что-то даешь саду, это все приумножается. Это все твое. И более того, тебе скажу, скоро все твое царство будет заполнено этим навозом. И царь обеспокоился, его это реально напугало. Он подумал, что же делать-то? Во что мое царство превратится? И он сказал, саду, пожалуйста, прости, скажи, что делать. И тогда саду сказал, хорошо. Есть один способ. Когда кто-то критикует кого-то, этот человек забирает все нехорошее от того, кого он критикует. Устрой так, что тебя все подданные начали критиковать. И тогда эта куча исчезнет. Тогда царь сделал следующее. Он построил дом, и в этом доме поселился со своей юной дочерью, с принцессой. Таким образом, создав во всех своих подданных, в их умах, сомнения о своих моральных принципах, все начали разговаривать. Ты знаешь, наш царь-то живет вместе со своей дочерью в доме. Как же это так? Чего они там происходят? Что они там делают? Они начали это обсуждать, критиковать царя, подозревая его во всех аморальных грехах. И вскоре эта куча начала уменьшаться. Благодаря критике, то, что все жители, все подданные начали критиковать царя, а куча начала уменьшаться. И через это время царь навестил саду, обнаружил, что куча почти полностью исчезла, осталось совсем чуть-чуть. И он спросил саду, а как, почему, вот там еще чуть-чуть осталось, как же так? И саду говорит, в твоем царстве есть одна женщина, которая постоянно повторяет святое имя и никогда никого не критикует. Вот из-за того, что она тебя не стала критиковать, осталась маленькая кучка, и эту кучку ты должен съесть сам. Царь сказал, что же делать-то, что же делать? Ладно, он попытался устроить так, чтобы и эта женщина его начала критиковать. Он переоделся в обычные одежды обычного человека, пришел к этой женщине, погруженной в нам-баджан, то есть воспевание святого имени, и начал говорить ей, а вы не слышали, уважаемый, вы не слышали, наш царь-то, вон какой аморальный, он со своей дочерью живет отдельно в доме. Она остановилась и сказала, царь, я знаю, что ты царь, я тебя узнала. И я знаю, что ты тому саду вместо пожертвования бикши дал конского навоза. И теперь то, что осталось, а я буду продолжать воспевать святое имя. Ты не смутишь моего. Сила моего баджана, сила повторения святого имени дает мне знание и понимание того, что происходит. Ты должен съесть то навоз сам. You must eat your left yourself. So telling Krishnadas Kaviraj Goswami telling Kahare na kare ninda, who is the never doing criticize to anybody. You tell last time, last what I tell. Remember you told from Chaitanya Krishnadas Kaviraj Goswami telling Lord's one name is the Ajit. You cannot control to him. But no? Who is chanting, not criticizing, not concur. Yeah. Chaitanya Charitamrita Krishnadas Kaviraj Goswami написал, что Господь известен под именем Аджит, то есть тот, кто непобедим. Но если есть преданный, который постоянно поглощен повторением святого имени Господа и никогда никого не критикует, вот такой преданный способен покорить Кришну. Yeah. So this is the prajalpa. Yeah. Prajalpa, prajalpa. They're telling you the niyama agraha. Yeah. One is the niyama agraha and one is the niyama Graha, you know this thing. Can you explain what is the Niyama Graha? Четвертое действие, которое разрушает бхакти, оно звучит так – Niyama Graha. Причем с точки зрения разложения санскрита,
два слова «нияма» и «граха» или «аграха» по правилам сандхи, там одна долгая «а». «Нияма» — «аграха». То есть вот это соединение слова «нияма» — правило и «аграха», там их, эти два слова соединяет долгое «а», что означает либо «нияма» — «граха» без «а» — «граха», либо «нияма» — «аграха», то есть короткое «а» в конце и короткое «а» в начале. Это означает два вида действия. Неследование правилам священных писаний в практике преданного служения или чрезмерное следование правилам священных писаний в практике преданного служения. Чрезмерно означает, человек следует правилам, не понимая их сути. То, чем занимаются смарта-браманы. Слепое следование, верно. В шастра говорится... Шрути, Смрити, Пуранади, Акантика, Харьер, Бхактир, Утпатаева, Калпате. Панчаратра Видимина, я пропустил пару слов. Вот. Если преданный, занимаясь преданным служением, не следует правилам и предписаниям шастр, то его преданное служение беспокоит, лишь является беспокойством для ума его и окружающих. Почему об этом говорит Шрила Рупа Госвами? Есть много людей, которые подпадают под категорию сахаджа. То есть притворщиков или халявщиков, те, кто хотят получить высший дар Кришна-премы, не заслужив его, не совершив подвига духовного, не следуя правилам и предписаниям, они не хотят следовать определенным правилам, как получить, вот в Священных Писаниях описано, как получить этот ценный плод, что нужно делать. Вот они не хотят этому следовать, они хотят сразу же запрыгнуть на вершину дерева и схватить самый вкусный плод. Но такие люди просто поломают себе ноги. В попытках запрыгнуть на дерево и не поднимаясь по лестнице ступенька за ступенькой. Это нияма аграха, не следование. Аграха означает не следовать. Граха означает схватывать, держаться. Вот. Или нияма граха, это когда человек следует правилам, но при этом не понимает их суть. Например, Шрила Рупа Госвами говорит, что есть бесчисленное количество правил и ограничений. Видхи и нишетхи. Они подобны пажам, которые следуют за царем и царицей. Человеку не хватит даже жизни разобраться с тем, каковы правила и ограничения, которые дают Священное Писание. С одной стороны, он обязан следовать, но с другой стороны, как же им всем последовать, да когда они даже неизвестны. И можно положить жизнь на алтарь, чтобы познать их, но и так и не познаешь, их бесконечное множество. И поэтому Шрила Рупа Госвами дает выход. Он говорит, все эти правила и предписания, ограничения, подобны пажам, которые следуют за царем и царицей, которые являются всегда помнить Кришну и никогда не забывать. То есть царь и царица — это два наставления. Всегда помнить Кришну и никогда его не забывать. Все остальные правила должны служить этим двум правилам. Если следование какому-то правилу нарушает памятование о Кришне, значит от этого правила надо отказаться. Например, в Экадаши нужно поститься. Это правило. Оно дано Священным Писанием. Но если этот пост приводит к тому, что человек не способен помнить о Кришне, то есть он взял на себя обязанности сверх его веры, сверх его желания служить Кришне, то есть следовать высшей цели, то он будет думать вместо Кришны, будет думать, ну когда же этот пост закончится и наемся? Когда же пост закончится, я напьюсь воды. Вот. Это означает, что он нарушает вот этот принцип, о котором говорит Рупа Госвами. Ньямаграха. То есть он следует предписанию, правилу, не понимая сути. Yeah. И такое исследование разрушает бхакти. Ньямаграха джанасангасча. Джанасангасча. They are telling this is very, very important. You know, this janasangha is very, very important. So Bhagavan in Kapila Dev, he telling this mother, you know, telling this mother, when this mother telling, oh son, I am very, oh man, I am, my mind is so restless, what can I do? Then that time Lord, he telling, well, oh mother, if you attend to me, this mind is the main thing, is the mind, you know, all senses, mind is the main thing. If this mind gave this Satpuru, association of sadhu, you know, only associates of sadhu, then no did do anything. This sadhu sangha such a very powerful sadhu sangha. Sadhu sangha such a very powerful.
If so, our all scripture telling sadhu sanga sadhu sanga sarva shastre kai lava matre sadhu sange sarva siddhi hai. Only you staying my pure devotee, this katha is the very very powerful katha. Here power even when Lord gave darshan to Dhruva Maharaj, and when Lord asking Dhruva Maharaj what you can benediction, then even Dhruva, Lord gave darshan, even Dhruva also telling, oh Prabhu, I want your association of your devotee. Why? I already gave darshan to you. Why? Want association of my devotee, Prabhu. You are always your devotee nature is the madkathaha madgata chinta badhayante sparasparam kathayanti cha maam nitam tu santi cha. This is the nature of a devotee. And when staying always in devotees, then what happening? Always they are telling Harikatha, always Krishna Katha, Bhakti, Bhajan. Usually I come doing Bhakti. You know? So telling me necessary my asakti, you know, my attachment with this sadhu. Why? Why they want a sadhu? But sadhu, you know, one is the gyan and one is the bigyan. You know, one is the knowledge, one is the theoretical. The sadhu, they are practical doing this thing, you know. Practical always you wake up morning time doing Mangalarati, chanting, holy name, Tulasi Parikama, Kirtan, Harikatha, you know, then what happens? Then easily I can do everything. Easily, why there are practical they are doing things. If you are practical, then easily I can do the same thing. So he have, you know, their ninth symptom, Akhyantiri, Abhyartha Kalato, Birakti, Manasunyatas, Asavanda, Samudkanta, Namgane, Sadaruchi, you know, there are ninth symptom of the sadhu. And when they are always doing this thing, usually I can do this thing. Usually with him I can do this thing. So telling my mother, only doing my SSS of sadhu, your asakti, only with the sadhu. This is the satang prasangatma virja samgito bhavanti hritikarna rasayan kata taju asu abo apabarga vartman. Then everything finishing. So sadhu sangha, I'm telling, this is the and if never doing asat sangha, Lord telling, you know, the asat sangha two kind. Krishna asat sangha tyagai vaishnavachar stri sanghi ek asadhu krishna bhaktar. The asat sangha is the two person. One is the stri sanghi, association of stri, that meaning is the and another is the who is the abhakta, who is the not any devotees. Yeah, and this is the if, you know, they are telling if stri sanghi, meaning who is the completely, you know, complete this mind is the controlled by this, you know, what this Kama. Is thing, huh? Yeah, completely. Then what happening when you doing with associates? Then always telling this thing, this material thing, this material stri sangh, this material thing. Then what happening? Your mind completely absorbed there, completely absorbed there. So this is the under the asadhu who is not doing bhajan. You never doing like the associates. Then what happened? What kind of sangha, that kind of mood is coming in your life. So be care of this thing. Следующее наставление Шрилы Рупы Госвами. Джана Санга. Общение с мирскими людьми, общение с непреданными, с теми, кто целью жизни ставит чувство наслаждения. Такое общение разрушает бхакти. Общение является ключевым в жизни подвижника, того, кто выбрал путь духовного подвига. Почему? Оно может как дать вдохновение на духовном пути, так и забрать вдохновение, если это не должное общение. Капиладев, когда говорил со своей мамой, это из Шримад Бхагаватам, мама пожаловалась, что маму Капила Дева, Девахути ее зовут, она пожаловалась на то, что ей очень трудно совладать со своим умом. На что Капил Дев ответил: «Это легко сделать, если ты отдашь свои привязанности, естественные способности привязаться, если ты перенесешь свою привязанность на личность саду». Почему? Потому что саду, даже внешне живя в этом мире, его сознание далеко за пределами этого мира. Его личность далеко за пределами. Он живет в мире служения Господу. Поэтому, если ты перенесешь свою привязанность на саду, то твой ум унесется в ту же сферу, где живет саду. И таким образом ты окажешься освобожденный, твой ум будет освобожден от всех беспокойств этого мира. От какого общения нужно, сторониться? Есть два типа неблагоприятного общения.
джанасанги – это общение с непреданными, то есть те, кто ставит смыслом жизни чувство наслаждения, и стрисанга. Стрисанга означает общаться с теми, кто очень привязан очень сильно привязан к общению с противоположным полом. То есть тот, кто переполнен вожделением. Эти два общения необычайно опасны. I told about two kind of asatsanga. А, в шастре говорится асатсанга тяга гэ вайшнава ачар. То есть украшением вайшнава его поведение таково, что он всегда сторонится от такого асат, то есть не вечного, временного общения, которое направлено на чувство наслаждения. И еще Хираньякашипу говорил Махараджу Прахладу, что общение подобно кристаллу. Какой предмет перед кристаллом поставишь, в такой цвет кристалл окрасится. То есть качество нашей жизни, наши устремления определяются общением. Каково общение, таково наше устремление, таково наше желание. And the satsanga, telling one reject this asatsanga and doing satsanga. Satanga prasanga atma prasanga. А поскольку не общаться невозможно, то чтобы защититься от неблагоприятного общения асатсанги, нужно наоборот погрузить себя в сатсангу, в общение с вечным. Сатам означает преданный, тот, кто живет в вечном мире, в мире сад, вечности. Об этом также сказал Капила Дева в тех наставлениях своей маме Девахути. Он сказал: «Сатам прасанга мамавирья самвидо баванти хрит расая накатхата джошна ташва паварга вартмани шрада ратир бхактира нукрамишати». Где он говорит маме Девахути, что нужно посвятить себя слушанию, общению с сатам, с вечным саду. Тогда ашва паварга вартмани, тогда все беспокойства прекратятся. А паварга — это есть в Деванагаре 25 согласных. Они разделены на 5 групп варг. И есть варга, которая начинается с буквы па. Па, пха, ба, ба, ма. Па означает паришрам. Паришрам означает тяжелый труд. Пха означает пхена. То есть сначала человек тяжело трудится. Это приводит к тому, что он устает, как загнанная лошадь, пена изо рта. Потом ба означает ба, ба, бай. Бай. No, before. Ба. Ба, ба, бертата. Бертата означает бессмысленное. Не просто бессмысленное, а бесполезное. Такой человек просто накапливает кучу бесполезных вещей, которые не сделают его счастливым и не спасут от смерти. Бха означает бхая, страх. Он испытывает страх за потерю этих вещей и за потерю собственной жизни. И в конце концов ма, марана, смерть. Смерть его ждет. Человек, который сатам прасанга мамавирья самвидо, приходит с санга в общество сатам, вечно саду, и слушает мамавирья самвидо, он слушает о героических поступках Кришны, то он апаварга вартмани. Он прекращает самсару, то есть он прекращает вот эти вот 5 явлений в своей жизни, и его ум обретает умиротворение. И постепенно, ну крамишати означает шаг за шагом, постепенно. Он сначала обретает сознание, которое здесь обозначено словом шрада, то есть вера. Он обретает устремленность к служению Кришне. Потом ратир, его служение обретает эмоциональную, то есть составляющую, он испытывает необычайное чувство восторга от служения Кришне, необычайное чувство, очень сильное чувство бхавы. И, наконец, бхакти, это указывает на прямую бхакти, высочайшую любовь к Кришне. Yes, certainly, low lancha. Low lamini is the low, greedy, you know. So there he is telling, low lancha is the, you know, low lancha is the, sometime, yeah, if this is the one way, he also gave bhakti also, another way also to destroy the bhakti. So Narottama Das Thakur telling, yes, necessary, the kaam, krodh, lobh, moh, some are telling, necessary can reject this thing. You know, some are telling, Narottama Das Thakur, why you reject? Lord, he gave this kaam, krodh. So if Lord gave, then use the Krishna Seva, then it's a lobh, you know, the sadhu sanga harikatha. You are some greedy, so you are listening harikatha. If you are not greedy, how you come to hear? Yeah.
Come, gopis have come, they are attached to Krishna. Lobh, yeah, lobh is the doing glories you learned past time. So, like this, you know, they are love lancha. This lobh is the Krishna katha, then what happened? This is the very nice. And if this lobh, some asatsanga, you have some lobh. And without bhakti, some bad thing, you have some lobh. And some another, there are so many, you know, philosophy, you know, some like this, our philosophy. The very pure philosophy, you know, don't eating. This is the four principle. They are philosophy. Where the Kali staying, you know, where the Kali staying, these four places. Gold. Yeah. The house with prostitutes. Yeah. Games for money, and eating meat. Yeah, eat meat. So, jatha adharma chaturvidha. You know, there's adharma four place. But some philosophy, some preacher, well, no need to, you know, follow this. Don't eat alcohol, don't eat meat. This is nonsense. It's very easy process. You know, our India, some people telling, this is the easy process. All day, what you can do all day. When just sleep, before sleeping, one time you can remember Lord. Then you can go back to that. You know, there are so many nonsense, there are philosophy. And sometimes you know, when listening to this thing, well, this is the good, you know. There are Gaudiya Math, ISKCON, they are telling everything, left, this bad thing, this is the good. What can do? And before just sleeping, you are telling, oh Lord, forgive me, but this is good. But how is connected to Lavlyam? They are telling, Lavlya, if some bad philosophy you are Lavlya, then what happens? Your bhakti is the finishing. Oh, if someone has desire to hear of his bad philosophies. Yeah, if there are some Lavlya there, this is the good philosophy, yeah? This is the bad philosophy, follow these, they are so many. И наконец, последнее, шестое действие, которое разрушает бхакти, лоулям, означает жажда, жадное стремление, вот так. Оно может как освободить человека, то есть оно может быть очень благоприятным. Мы знаем, да, есть такой вид веры, который помогает преданному, не помогает, а делает его способным достичь мира Кришны во Врадже. Называется «Бхагават Мадурия Лоба Майи Шрадха» — лоба, жажда. Но здесь говорится о жажде к мирскому, к материальному, к чувству наслаждения. С одной стороны, жажда харикатхи спасает человека. И вы здесь все собрались, вы проделали определенный путь. Значит, есть какое-то желание, есть какое-то устремление. Вот. Оно спасает. И в то же время есть другое, когда человек вновь и вновь стремится, он не может насытиться, ему хочется вновь и вновь получать материальное. Вот эта вот лоулия, она разрушает. Она разрушает и бхакти, и жизнь человека. Yeah. I'm not finished, but... Then if the good, you know, if your love is a good thing, then you can't learn. If your love is a bad way, then your bhakti destroy. No. You told something. What I ask you, how it connected to lowly? About philosophy. Yeah, yeah. В этом мире очень много разных философов, которые пытаются объяснить свою жажду к чувственному наслаждению разными учениями. Они говорят, да, эти вайшнавы, эти искон, эти Гаудия Матхи, они все помешаны на следовании правилам, предписаниям. На самом деле ничего этого не нужно. Живите, как живется, по-простому. Просто в конце дня помолитесь Богу, и воздастся вам. Все очень просто, не нужно усложнять жизнь. Вот. Прости меня, Господи, вечером, ну все нормально. Да. Но вот такие люди, которые жаждут наслаждаться, потом оправдывают себя подобными философиями, они просто разрушают свою жизнь. Yeah, totally. This is the sixth thing, is the destroyed your bhakti. Vinashiti. Yeah. То есть таковы шесть действий, которые винашити. Нашина означает уничтожать. Ви – усиливающая частица, означает необычай, это буквально размазать, уничтожить полностью, так в дребезги. Хорошо. Это шесть действий, которые уничтожают бхакти. So tomorrow, if you are listening, what is the sixth thing, very important, who is the, your bhakti make increase? Завтра вы будете слушать о том, каковы шесть
качеств, которые, или действий, которые усиливают бхакти, помогают расцвести бхакти. Окей. And evening time you are listening past time of Chaitanya Mahaprabhu. А вечером у нас будет Харикатха, посвященная играм Чайтаньи Махапрабху. В 16 часов будет программа для новеньких, а также те, кто хочет попрактиковаться, будут показывать слайды и учить, как проповедовать. In 4 o'clock p.m. will be program for newcomers. When? 4 o'clock. When? Today. 4 o'clock. Yes. We organize slideshow for them and explain the simple thing about our philosophy and preaching. 4 o'clock. А во сколько лекция Махараджа? Your lecture about Chaitanya Lila 6 o'clock. Okay. Okay. 4 o'clock. Who gave class? Induleka Ishwarapuri class. Oh, Induleka, and Ishwarapuri. And also calling this Prabhu also, you can come. Little bit. You can look your time, okay? Okay. Anybody have any question? Question? Вопросы, пожалуйста. Есть шлока Читание Лила Амритапура, Кришна Лила Сукарпура, Дух Мили Эйсу Сумадура, Гуру Кришна Прасад, Таха Эйса, Сей Джана Мадурия Прачури. Могу Махарадж объяснить, почему Кришна Лила Читание Лила Амритапура, а Кришна Лила Сукарпура? Кришна Лила. He is asking to explain why Кришна Лила is Pura, but Chaitanya Lila Sukha Pura. In India, there one kind of, when going to Bengal, there one kind of cake they are make, cake. They are pitha, pitha pana. They are this cake, the inside, keep there some pura. Pura meaning, this is the, some very sweet thing, like this is coconut, coconut? This coconut. Make with his sugar, meat sugar, and they are making some kind of a sweet, and this is the, and they are if little bit karpur, karpur comfort like this, there some eating comfort, and when they put this pur is the very sweet, but when this karpur little bit put, then very good fragrant can be nice fragrant, then this become very more tastefully, this is more tastefully. So you have no any idea. When next time you took birth in India, then you can understand what is the poor, what is the sukar poor. So telling Krishna Lila is the poor, Mahapuru Lila is the sukar poor. And when the sukar poor put there, then very nice fragrant coming. Then what happening? Krishna Lila is very sweet. But when mix this Mahapuru Lila, when both Lila he mixed, then it becomes so sweet, And Sadhu Guru Prasad Tahaji Aswade. Now he is telling how he can take this test. Aswade meaning test. Well, only guidance of Sadhu and Guru, not himself. Guidance of Sadhu and Guru. This is Chaitanya Charitamrita telling. Jaha Bhagavata Padava Vaishnavara Sthani Ekanta Asrayakara Chaitanya Charane Chaitanya Bhaktare Tumi Nityakara Sangha Tabyata Bujhive Tumi Siddhanta Taranga. This is Krishna Das Kaviraj Goswami telling. If you want to listen to Bhagavad Katha, where you can go? Go to Vaishnavas. Vaishnavas, there are four kinds of Vaishnavas, Ramanuj, Madhu, Vishnu, Swami, Nimbarka, telling the guidance of who is Vaishnava? Well, only who is the guidance of Mahaprabhu. Chaitanya Mahaprabhu, Chaitanya Mahaprabhu, devotee of Mahaprabhu. If this guidance, you listen to this Bhagavad, then completely you can releasing this whole ras. So this thing is the like this Krishna and Mahaprabhu pastime when make together, then it becomes so sweet this is. Вообще-то на этот вопрос Махарадж уже прежде отвечал здесь, в этом месте. Он подробно объяснял. Сейчас он просто повторил. Сукхапур – это что-то вроде крема, сладкой начинки в пирожном. Он подробно объяснил, как это пирожное выглядит. Внутри там, из кокоса, с сахаром, что-то с добавлением камфоры, так что-то делается очень ароматным, эта начинка. То есть кекс
он сладкий, то есть вот это вот, то, что сверху, он сам по себе сладкий и вкусный, но когда еще добавляется начинка, то это делает эту сладость особенно привлекательной, особенно вкусной. И говорит, Кришна сладостный, как вот этот кекс. Но если это соединить еще и с лилами Шримати Радики, то это как вот начинка. И когда эти две лилы соединяются, появляется читание лила. Она особо, особо благоуханна, особо сладостна, что соединяются две сладости. Сладость Кришны и сладость Шримати Радики. По этой причине и говорит, читание Махарвы Сукхапура, то есть особенно сладостные. And this Krishna Das only guidance of Mahaprabhu. Да, да. И как можно насладиться этой сладостью? Ей можно насладиться только если слушать Харикатху под руководством Вайшнава. Какого Вайшнава? Есть четыре вида настоящих Вайшнавов. Вайшнавы Брама Сампрадай, Вайшнавы Шри Сампрадай, Вайшнавы Рудра Сампрадай и Вайшнавы Нимбадити, Нимбарка Сампрадай. Вот. Но какого Вайшнава лучше всего слушать, чтобы насладиться вот этой лилой, которую он говорил, читание лилы, только того Вайшнава, который в линии читания Махапрабху. Yeah, like this, Biswanath Chakravarti Thakur, Sanatana Goswami, Jeeva Goswami, no? They have a commentary of Srimad Bhagavat. Also Bhagavat, also another, you know, Sampradaya, their commentary also. And they are our Goswami's commentary. But our Goswami's commentary, you know, very topmost commentary, very nice commentary they are gave. You know, one slok they are describe very nicely. Like this Tabakatha Mritam Tapta Jivanam Kabhiviritam Kalmasapaham Sravana Mangalam Srimadatatam Bhuvidrinantite Bhuridajana. You know, this one slope. But our Rupa Goswami, when Biswanath Chakravarti Thakur explained, you know, they are explained two many. One is the anukulla, one is the pratikulla, you know. One is the anukulla and one is the pratikulla. One is the direct, in the indirect. The two meaning here, you know. There two meaning. Pratikul, indirect. Yeah, there's some anya and betireka, you know. There two meaning there gave. Like this, Tava Kathamritam telling, oh, one way telling, Gopi is telling, oh, Krishna, or Katha is nectar. But another meaning telling. Well, who is the taking nectar? His katha is the poison. He never listening his katha. If you listen to katha, you lose everything. Everything lose. You can left everything like the you are, you know. One time listening Harikatha, lot left your job, left everything you are coming, you are listening Harikatha. And Vrindavan going, Vrindavan, make mad, you know. Krishna make mad to everybody. So telling never listen to Harikatha unless listening Harikatha, there everything if father listening. You know, if it left this son, if son listening, left father. If wife listening, he left husband. If husband listening, he left this wife. Who is the listening? He left everything. Become mad, you know. So telling, who is telling Krishna Katha? He is the nectar. He is the not a nectar. He is the poison. Never listening this Krishna Katha. Каких вайшнавов ачарьев нужно слушать, чтобы насладиться такой харикатхой? Нужно слушать таких, как Шрила Санатана Госвами, Шрила Рупа Госвами, Шрила Джива Госвами, Шрила Кришнадас Кавирадж Госвами, Вишванатх Чакраварти Такур и так далее, Бхактивинода Такур, наши ачарьи, все, кто написали свои комментарии на Шримад Бхагаватам и на другие важные священные писания. Например, Шрила Вишванатх Чакраварти Такур написал комментарий на Гопи Гиту Шримад Бхагаватам. Он вообще дал комментарий на 10-ю песню Шримад Бхагаватам. И в комментарии к вот этому стиху, который Махарадж процитировал, Шравана Тавакатамритам Таптадживанам, он говорит, что вот там такие слова, гопи говорят, Тавакатхамритам, рассказы тебе, Тавакатха, то есть твои рассказы или рассказы о тебе, Амрита, нектар. Они говорят, то есть два, он дал каждому стиху, каждому выражению двойной смысл, прямой, то есть непосредственное значение слов, и непрямой, то есть второй потаенный смысл, то, что подразумевается, но прямо не говорится. Почему? Потому что те гопи, которые присутствуют при этом, когда они это говорят Кришне, там есть разные гопи. Есть те, кто покладистый, то есть те, кто Кришну считают, Кришна, мы принадлежим тебе, а есть те, кто считают, Кришна, ты наш. И у них другое настроение. Те, кто считают, Кришна, мы принадлежим тебе, они говорят, Кришна, твоя катха, рассказы тебе, они амрита, они сладостные, это нектар бессмертия. Но другая группа гопи говорят, нет, Кришна,
рассказы о тебе, мрита, они убивают. Мы жили спокойной семейной жизнью, счастливо. Но когда мы услышали, мы потеряли спокойствие, умиротворение. Теперь мы все время находимся в страхе и беспокойстве, что нас раскроют, нас опозорят, нас накажут. Когда муж слышит харикатху, он бросает жену. Когда жена слышит харикатху, она бросает мужа. Когда сыновья слышат, дети слышат харикатху, они бросают родителей. Родители бросают детей, все друг друга бросают. Поэтому Кришна, твоя катха, мрита, она убивает, она разрушает нашу счастливую жизнь. Посмотрите, вы сюда приехали, вы кого-то оставили ведь? Now you look also you are listening katha, you left your house, kept here. Оставили свои дома, посмотрите, вы приехали сюда, оставим свои дома. You are now become pagal, mad now. Теперь вы пагал, сумасшедший. А вот как понять, вот читали через таблицу, говорится, что Господь Читание является изначальным воплощением Бога, а потом уже идет Кришна, его энергия, то есть как бы первым идет Господь Читание. Никогда такого не слышал. He is telling what in Читание Чиритамрита is written, what Шри Читания Махапрабху is original Lord, and after Krishna is going in ours. How to understand this? What, Krishna? He is asking what it's written in Chaitanya Charitamrita. What Sri Chaitanya Mahaprabhu is original Lord. Yeah. And after him go in ours, Krishna and other expansions of Chaitanya Mahaprabhu. Chaitanya Mahaprabhu is avatar. Правильно, да? Ну да. А Кришна аватара. Krishna аватар. Yeah. He is telling like this. I told, I never heard this, I never read this, I couldn't believe it. Махапрабху Кришна same, you know, not different. Кришна и Махапрабху это одна и та же личность. Ну вот что подразумевал Господь Кришнадас Кавирадж, он пишет, что вот изначальным является Господь Читания. Он, наверное, хотел что-то сказать какой-то вот течение. But what Кришнадас Прабху is telling when he is when what he wants to explain to us when he is telling what Шри Читания Махапрабху is аватари. Yeah, this is avatar. What he wants to tell to us? What? What Krishna Skaraj Goswami Goswami want to tell to us when he spoke with Shri Chaitanya Prabhu avatari? That meaning how your love affection to Krishna, same you can do love affection to Sri Chaitanya Mahaprabhu. Это означает, что та любовь, которую вы питаете Кришна, с такой же любовью вы должны относиться к Чайтанья Махапрабху. Yeah, same. I can say, once Shri Gurudev told about this, he told some nonsense persons, they thinking, who is was first, Krishna or Chaitanya? It was in Varshana, 2001, yeah. Gurudev told, some nonsense, they thinking, who is first, Krishna or Chaitanya? They're telling this is the both, is it? So, Rupa Goswami, Lagu Bhagavatamritam, telling, Sarbe Nitya Saswatascha Dehastasya Parabhavadini. This Mahaprabhu planet is always eternal. Krishna's planet always eternal. Ram's planet always eternal. When they are in need, then there came this world. But their dham always is the abode is always eternal. Srila Rupa Goswami в Лагу Бхагаватамрите пишет, что все обители Господа, такие как Галока Вриндауна, Дварака, Айодхья, обители Рамы, все они вечны. И тогда, когда Господь захочет, они проявляются в нашем мире. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna. Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare
Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Stand up and do kirtan, okay? Okay. Hare Hoja. Возьмите кубики свои в стороны.